Ну, сегодня было два разных тайма. Мы очень плохо начали игру во всех отношениях. И мы настолько были задавлены, настолько робко вышли <как> играть, у нас ничего не получалось ни, ни в контроле мяча, <как> в борьбе много проиграли, плюс пропустили гол. И, наверное, он был такой логичный по по духу матча. Вот. Второй тайм мы поговорили с ребятами, и на поле вышел коллектив, что самое главное. Я считаю, что мы достойно сыграли, контролировали мяч, и создавали моменты, создавали давление, и где-то подводило мастерство, но все равно было огромное желание, было, была видна команда, был, был виден коллектив. Поэтому где-то не без доли везения мы, мы забили гол, и и сравняли счет. Хотя, хотя все-таки ошибки в обороне допустили, пропустили второй мяч необязательный, бросили аут и получили себе гол. Но молодцы, что не сломались, а додавили. И мне приятно, то, мне приятно за то, что я увидел в нас, в глазах уверенность и увидел коллектив во втором тайме. Так получилось это футбол в том году со стандарта мы здесь пропустили гол и проиграли на последней минуте. Сегодня так получилось, что нам э, вернулось, мы бросили аут и то же самое забили гол. Поэтому, но везет только тем, кто очень хочет, кто старается, у кого горят глаза. Тогда и приходит везение на футбольном поле. Дякую, ваше питание. сегодняшнего украинского про сезон, вы знаете, это непростой вопрос. Для начала нам надо построить команду. Опять-таки приходится в чемпионате строить команду. У нас в межсезонье ушли наши ключевые футболисты, и пока что нам тяжело их заменить. Поэтому я моделирую. И ищу раз различные игровые связи. Мы у нас от игры к игре и на сборах и даже уже в чемпионате мне приходится менять и людей и смотреть их непосредственно в игре. Пока что мы не можем набрать э, свою свою игру, вот. И говорить о каких-то турнирных задачах пока что сложно. Но, наверное. Э, Конечно, бы хотелось бы мечтать и говорить о том, что хотелось бы попасть в первую шестерку. Но на сегодняшний день, наверное, те реалии, в которых мы находимся, говорят о том, что хотелось бы подняться как можно выше. Какое это место, ну, тяжело сказать. Но отдалиться, опять-таки, вот. А вот эта историческая складова, что жодного разу Олимпик не выигрывал не до этого, она как-то додатково сегодня мотивировала вот вас и ваших политических? Меня, конечно, я понимаю, насколько сложно всегда играть в Луцке, учитывая харизму Виталия Владимировича, его команды, всегда здесь очень сложно играть. Вот. поэтому, конечно же, хотелось сыграть достойно и показать хорошую игру на фоне на фоне, на фоне такой команды. И, конечно же, хотелось заработать и очки, которые каждое очко, оно важно в, в итоге будет. Вот. Поэтому, конечно, команда, мы сегодня были мотивированы, плюс мы неудачно сыграли первую игру, и, конечно, нам хотелось сегодня взять очки и показать хорошую игру.